Привет, ребята, опять меня по-прежнему зовут Дарья. В руках у меня укулеле, а это значит, что это новый разбор на укулеле. И в последнее время вы очень много просили разобрать какую-нибудь песню в преддверии 9 мая, поэтому сегодня я научу тебя играть песню «Катюша», конечно же, все на укулеле. Ну а перед началом этого разбора я хочу тебе напомнить, дорогой мой друг, что мне есть цель на этот год собрать 100 тысяч подписчиков на канале, чтобы мы с вами были на первом месте в русскоязычном ютубе по укулеле комьюнити, и именно ты, дружок-пирожок, можешь мне в этом помочь. Ну а сейчас бери инструмент в руки и погнали учиться. И вот так вот оно у тебя будет выглядеть. Расцветали яблони, груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Разбор на укулеле. Я специально в этой песне не стала брать какой-то супер замороченный бой для того, чтобы вы могли ее все выучить и все сыграть. Так вот, для начала разберем с вами аккорды. Тут всего их 4. Первый аккорд АМ. Мы зажимаем четвертую струну на втором ладу. Далее у нас идет аккорд Е7. Мы зажимаем четвертую струну на первом ладу, а третью и первую на втором. Далее у нас с вами идет аккорд А7. Мы зажимаем третью струну на первом ладу. И последний аккорд, аккорд ДМ. Мы зажимаем вторую струну на первом ладу, а четвертую и третью на втором. Все вместе. АМ, Е7, А7, ДМ. Вот на протяжении всей песни у нас будут такие аккорды. Разберем с вами рисунок в правой руке. На первые полторы, скажем так, строчки у нас будет следующий рисунок. Четвертая струна и 3, 2, 1 вместе. И при этом на АМ мы будем играть его 3 раза в первой строчке. То есть 1, 2, 3. А на Е7 мы сыграем его 4 раза. 1, 2, 3, 4. Соединим. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Теперь это со словами. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над... И рекой на АМ мы будем с вами играть один удар вниз. Над рекой. Давай соединим. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. И на оставшиеся с вами аккорды мы будем играть по одному удару вниз. Выходила на берег Катюша. И на высокий берег, на крутой, также по одному удару вниз. На высокий берег, на крутой. Очень важно вам быстренько перейти с ДМ на АМ. Но так как у нас есть с вами одинаковые точки, а именно четвертая струна зажата на втором ладу, то есть вот в ДМ она есть и в АМ она тоже есть. Поэтому быстренько. На высокий. Отлично. Соединим эти две строчки. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. И далее мы опять с вами повторяем эти две строчки. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Теперь полностью и. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Таким образом играются все куплеты этой песни. Но если тебе был полезен этот разбор, то поставь свой лайк. Также напиши в комментариях, какую следующую песню и мелодию мне разобрать. Но я очень надеюсь, что ты выучишь эту песню и сыграешь всем своим бабушкам, дедушкам, прабабушкам, прадедушкам. В общем, сыграешь всем родственникам, прям всем-всем-всем. Ну а меня по-прежнему зовут Дарья. Скоро увидимся. Пока!